Всем здорово! И это Микрокс ТВ. Как вы заметили, на моем канале, когда наступают выходные, а выходные наступают довольно часто, у меня выходит очень часто видос. Я сегодня хотел заснять 3 видоса. Прикиньте, 3 видоса. Почему я показываю знак туда? Где-то на планете Земля. Ага. Мать честная, наш ляной партии лимонада нам требуется больше ингредиентов. А знаешь, эй, Джей, что будет, если еще круче миллиона довольных покупателей? Миллиард свежевыжатых порций каждый день. Только наберем больше сырья. Они что, сок из зомби делают? Ну, видимо, да. Добро пожаловать на болото. Сначала поупражняемся на чучеле. Ой, извините. А вот и убил. Отлично. Пора поискать свежее мясо. Свежее мясо. Свежайшее мясо. Мы на месте. Зомби обычно прячутся в тростниках. Придется скинуть мозгами, чтобы их выманить. Классный каламбур. Пора скинуть мозгами, а мы мозги раскидываем. Есть. На! Отлично. Отлично управляешься с гарпуном, Джей. Возвращайся в кафе. Зомби поймал. Кафе. О, нашел лабораторию. Не торопись, сильно не дави. Все. Это мне 50 монет принесет. И да, такая жирная рожа. Начало положено. Пора задуматься о будущем и инвестировать в всякие новомодные прибамбасы. Зайди в магазин оборудования и купи ранец на наши кровно заработанные. На наши кровка. О, это что-то нет. Мне мышка лагает. Поисковый дрон. Берем вот это, вот это, вот это.
И вот это. Начинаем. Охота началась. Вы дали. Зомбари пойманы. Кафешка. Я должен сейчас буду продать товарчики. Эй, Джей, у меня есть хорошее предчувствие. Знаю, Бат, этот бизнес обещает быть куда более выгодным, чем предыдущий. Ага, ну так давай займемся развитием бизнеса. Надо поднять его на новый уровень. Смотри, вот активные задачи. Чем больше ты их выполнишь, тем больше будет награда. Ого. Это мы наделали тут. О, ну ладно. Пошли. Купить соковыжималку. Купить. О, за 200 мне здесь 40. О, зомби обнаружены. Все, я всех убил. О, кафешка. Я аж покраснел. Улучшить мощность. Доступно улучшение. Ну все. Мы уже, считайте, на новый уровень перешли. Модуль 1. Прохождение этой игры у меня затянется надолго. Ой, кафешка. Играю я в эту игру на телеке. Да, ребята? Думаю, что на сегодня хватит. Надеюсь, что вам понравился этот летсплей. И да, на это все я выполню завтра. Надо выплату делать. Да, новичок. Да заткнись.
скажи, ребят. Этот выпуск подходит к концу. Он стоит много. Это был первый мой выпуск этой игры. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые видосы. А я с вами прощаюсь. Всем пока-пока.